Николай Иванович Рыленков. У могилы Александра Грина. Есть городок в степном Крыму, где проросла лазурью глина. Он пахнет солнцем, и к нему меня влекут дороги Грина. Забыв друзей, неправый суд, унылый звон грошей последних, нашел приют укромный тут, дождя ветра собеседник, что тесен домик, не беда, зато душа вольна, как птица. Дарил он людям города, где может сбыться все, что снится. Он города воздвигнул те, за судьбы готов ручаться, в своей душе, в своей мечте о полноте людского счастья. И пусть не знал он счастья сам, не расчислявший дни по срокам, мы верим алым парусам под ветром вольным и широким. Как у волшебного ключа стою я у его могилы, и на закате алыча шумит, как парус легкокрылый.